Чего ты хочешь? Давай одену капюшон. Ай, Чего ты айкаешь? да чего? Чего я-то? Ухаю. А что это я глухая, а не ты глухой? Иди покатайся лучше. Больше толку будет. Опять головой, опять. Давай, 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 давай. О, завалился. Жалко, что я не могу так завалиться. Я если завалюсь, то мне подъемный кран придется вызывать с моими 100 килограммами. Куда пошел? Иди покатайся немножко. Меня лично ветром сдувает, если честно сказать. Ветер офигенный. Смотри, какой снег идет и ветер. Да, завтра, наверное, шарахнет и мороз, и гололед будет. Вот дети счастливые, ничего им не надо. Никаких проблем. Ой, ветер какой. Эти не песочницы, давай лучше покатайся, Марсель. Я, мочи. Что это молчит-то головой? Молчи, молчи. Я, А, не на дела. какие у тебя дела могут быть? Не снимай. Чего не делай? Не снимай. А мне нравится. Ты глухая. Я глухая. Да, ты глухая. Мочи. Ага. Тебе надо сейчас в ванну закинуть, чтобы ты прогрелся после такого снежочка. Да? Орел. Ты сам, алло. Я не сказала алло, я сказала орел. Оказался. А? Че я вокруг тебя кручусь? Смотри. Смотри, смотри, смотри. Бегу, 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 бегу. О! Я тебе дам. Хулиган. Гони, дикие баки. Гони, дикие. Опа! Фу-фу. Сердитый волк. Давай завтра погуляем с утра, Нет, а? сюда тут. Куда? Тут. Зачем? Еще одну. Давай, давай. Ну, раз, два, три. Опа! Сверху. Ай, елки-палки, завалился. Че лежишь-то? Вставай, орел. Бегом, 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 бегом. Смотри, какой ветер, офигеть. Так, рот закрыл. Ой, дурень. Иди с горки катайся вот так, кувыркайся. Все? Вставай, орел. Ты сама орел. Орел. Я говорю орел, а не орел.
Лежать. Лежать. Давай, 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 снеговик. Шапку-то поднес. Что это у тебя там? Здрасте. Ой. Ой, у меня палец болит. Давай, давай, давай. Все, вставай, пошли. Я сейчас кататься буду, а ты будешь смотреть. Ну что ты падаешь, ноги не держишь? А? Давай вперед. Умеешь кататься? М? Нет, сам будешь кататься. У нас самообслуживание. Я хочу гулять. Давай вперед. Чего? Чего орешь-то? А? И куда? Ага, сломай. И у тебя не будет больше ничего. Что? Кто там увидел? И промахнулся. А? Смотри, какой ветер. Ветер, ветер. Все. Ветер, смотри, какой сильный. Ух ты. Это сороки. А, сороки. И очень близко, смотри как, да? Опять снег, блин. Я его не победил. Большая, чистая, светлая любовь к этой стране они хотят. Через Украину достигнут Сонька, конкурентка. О, сороки прилетели, вместе с воробьями сидят. Ну куда-то в миску-то полезла. Теплое сюда девать. Вон кофта, свитер есть. Птичка наша. Ну штаны-то уже одел. Надо было идти. Ну ладно, там мороза нет сильного. Вот так нормально тебе будет. Ты вперед одел, правильно? Вот эта этикетка сзади должна быть. В непроходимых тропических лесах солнечной Калифорнии. Нет, жарко на улице не будет, так нормально, не жарко. Называется это место Богемская роща. Там небольшой морозец. Сонька, ты что в тарелку-то села? Ну опять ты ее пускаешь туда. Ну лезешь. пусть гуляет Да пока. пусть вон там у тебя погуляет. Ты на том окне. Здесь мне интереснее Это ей. птичье место у ней. Но все равно пока никого нет. Вон они на земле грызут. Вам что, жалко, что у нас птичка еще появилась одна? Да ладно, такая птичка. Крупная дичь. Иди, вон ты одевай. Какую ему куртку? Желтую дать? Зачем желтую? А, да, желтую давай. На, перчатки где? Ее каждый день надо водить, тогда она привыкнет, а так она не привыкнет. Че пришел-то обратно? А, Дяди лопатку. Лопатку? лопатку. Да, зимой убирать. Ну тогда угол гаража иди Иди убирай. около гаража, там машина не выйдет. Зима. Ну, Так около сейчас гаража зима, сиди. иди. Кокос, Дуся. Где? Тут.
подъезде? Ну иди, иди, убирай.